Master X. И сегодня у нас новый пациент. Honda Dio 35. Приехал он ко мне с следующими проблемами. В общем, при заводке на холодную бывает, заводится. И, это как хозяин говорит, на холостых работает нормально, даешь газу, он лопнет. И также есть у него какой-то звук, возможно, с трансмиссии. Сейчас попробую завести, показать. Надеюсь, было слышно. Сейчас, я думаю, первым делом разберу карбюратор, посмотрю, почищу. А там глянем что-то по трансмиссии. В общем, снял карбюратор. Сейчас вам немножко надо обмыть. И посмотрим, что там с ним происходит. Первое, что нам нужно посмотреть, это определить уровень топлива. Насколько он там корректный. Крышка поплавковой камеры держится у нас на двух болтах. Вот таких вот. Так. Уровень, в принципе, нормальный, если учитывать, что немножко у нас вылилось, когда я снимал карбюратор. Имеется, вот не знаю, видно на камеру, не видно. Вот там внутри у нас красненькое что-то. Очень похоже на какой-то герметик. Вот, столько мусора у нас там оказалось. И вот красненькая, очень похожая на герметик в карбюраторе. В принципе, кто давно следит за моим каналом, понимает, что в нашем случае придется нам не просто продуть жиклеры, нужно будет их снять и посмотреть. Также всегда рекомендую в таких случаях крышку поплавковой камеры проверить вот таким вот способом. Смотрим внимательно. Видели? Чистенько. Теперь, по крайней мере, дальше смотрим, что у нас по жиклерам. Главный дозирующий и холостого хода. Так, это мы сейчас тоже выкрутим, чтобы не мешало. Так, электроклапан у нас. Здесь вроде все нормально, по крайней мере на вид. Тут тоже чистенько. Главный дозирующий жиклер. Так, значение есть. Но не видно, так как он немножко поврежден отверткой.
но не забитый. Так, дальше. Холостого хода. Так, Кехен 40. Значение 40. Ну, в принципе, не сильно и большой жиклер, как для данного двигателя. Ну, вполне стандартный. Сейчас почистим все каналы жиклера. Есть. Дальше. Также советую обратить внимание на каналы. Один у нас идет вот этот вот правый на электроклапан, обогащает смесь в холодном пуске. Так, этот у нас канал идет главный дозирующий и холостого хода, уже качество смеси. Сейчас продуем. Есть. Также посмотрим качество смеси винт. Так, стоп. Полоборота, оборот. На один оборот было откручено. Ну, хорошо это или плохо, говорить не буду, так как настройка карбюратора индивидуальная. И мы посмотрим, что у нас потом получится, когда установим карбюратор на место. А так обычно я ставлю 1,5 предварительной настройки. Так, что мы здесь имеем? Здесь у нас тоже какая-то гамула. Это мы все продуем. Пружинка на месте. Чисто. Закручиваем обратно. Полоборота, оборот 1,5. Так, дальше. Ну, в принципе, по этому карбюратору можем еще иглу проверить, как она держит. Хотя с него не текло, поэтому подозреваю, что все тут нормально. Вроде держит нормально. На всякий случай глянем на износ иглы. Так. Игла у нас не родная. Очень похожа на китайскую, по-моему. Под иглой все чисто. Манжетик не выработанный. А скорее всего это уже не родная просто игла. Поэтому и не выработана. Уровень в данном карбюраторе не регулируется, по крайней мере на этом поплавке. Если бы уже стоял китайский поплавок, возможно, эта часть была бы металлическая, и возможно можно было бы что-то отрегулировать. Ну, пока вроде все нормально работает. Если были проблемы с карбюратором, то только из-за того, что он обильненько здесь что-то ночевало. Там, как я уже показывал, очень что-то похоже на герметик, куски, ржавчина какая-то. Ну, что-то непонятное на самом деле. Так, хорошо. Собираем все в обратном порядке.
принципе, если что-то и было с этим карбюратором, то только из-за вот этого вот мусора. Вот можно видеть. Я думаю, стоит дополнительный поставить фильтр бензиновый. Так вроде все норм. В общем, скрыл крышку вариатора. И как бы первый косяк. Это у нас люфт в редукторе. Подшипник, видно, уже подустал. Слышно, да? Это я колесо дергаю. Так, дальше, что я заметил. Так, вроде слышно? Но это у нас подшипник непонятно немного, вроде бы как правый. Не этот левый, а правый. Поэтому как бы сейчас буду звонить хозяину, что он скажет. Если будем менять, значит придется снимать двигатель и как бы менять подшипники коренные на коленвал и подшипник в редуктор. В общем, созвонился я с хозяином, объяснил ситуацию. Ну, карбюратор мы почистили, в принципе, работает он нормально. Поставил. Вот. Не видно, да? Поставил дополнительный топливный фильтр. Скорее всего, там может какая-то гамула у нас уже есть и в бензобаке. Причину данных звуков со стороны трансмиссии мы нашли. Это у нас оказалось на подшипники коренные. Ну, поэтому объяснил я ситуацию хозяину. Решили мы пока его не трогать. Так, нужно колоть, чтобы заменить эти подшипники. Плюс подшипник в редукторе. И еще я заметил, сайлентблоки потрескались. Но это все хозяин пока поездит, так как есть. Потом надумает, и это все можно будет заменить. В общем, кому данное видео понравилось, ставьте лайки, пишите свои комментарии по данному поводу. Подписывайтесь, этому поможете развитию моего канала. В общем, всем удачи, до новых встреч. Пока.